Друзья, всем привет! С вами снова Андрей, и мы продолжаем изучать русский язык по коротким, увлекательным рассказам на канале Русториес. Не забывайте о возможности включить субтитры на английском и многих других языках. Итак, поехали! Сегодня я расскажу вам про японских мужчин. Иногда кажется, что для японца работа – это самое главное в жизни. Подвести коллег, опоздать или допустить ошибку для них позор хуже смерти. Расскажу вам одну историю, которая произошла с моим знакомым и меня сильно поразила. Молодой сотрудник, мой коллега, назовем его Танака-сан, опоздал на работу. Он просто проспал. Дома грудной ребенок, а жена, японка, не смеет будить мужа. В этот день парень должен был лететь на другой остров. Работа ответственная, его там ждали. В полном отчаянии Танака-сан позвонил боссу и честно признался, что проспал. Парень был в панике. Его успокоили, сказали, ничего страшного, бывает, замену нашли. В командировку вылетел другой сотрудник. Но в этот день Танака-сан на работу так и не вышел. На звонки не отвечал. Дома его не было. Он просто пропал. Жена начала бить тревогу и позвонила мужу на работу. Вечером после работы никто из сотрудников не поехал домой. Все отправились на поиски пропавшего коллеги. Нашли бедолагу в идзакая в состоянии нервного срыва. Наверное, мне нужно объяснить, что такое идзакая. Идзакая – это такое питейное заведение, в котором японцы выпивают после рабочего дня. По своему назначению идзакаи схожи с ирландскими пабами, испанскими тапас-барами или американскими салунами и тавернами времен Дикого Запада. Но, конечно же, у японцев все не так, как у европейцев. В некоторых идзакая посетители сидят на татами и едят с низких столиков в традиционном японском стиле. В некоторых ресторанах практикуется стиль татиноми, что означает выпивание стоя. Но можно найти места, где сидят на обычных стульях за обычным столом. В идзакая посетитель, купив бутылку саке или сётю, может не допивать ее до конца, а оставить на хранение. Бутылку поставят в отдельный шкафчик, и она будет ждать владельца до следующего посещения. Часто японцы имеют несколько бутылок в разных заведениях. Вот в таком заведении товарищи и нашли нашего провинившегося японца. Танака-сан не смог вынести потрясение от того, что подвел коллектив. В отчаянии он хотел наложить на себя руки и решил напиться для храбрости, но
увлекся и перебрал лишнего. Парня отправили в больницу привести нервы в порядок. И вот после лечения в неврологии Танака-сан выходит на работу. Коллеги узнали его не сразу. Свои достаточно длинные волосы парень сбрил наголо. Сделал он это в знак глубокого раскаяния. У каждого сотрудника Танака-сан просил прощения, отвешивая низкие поклоны. В Японии существует такая древняя традиция. Если человек чувствует себя виноватым и хочет показать, что сильно раскаивается, бреет голову. Это касается и женщин. Я часто думаю, что если в России все опоздавшие тоже будут брить себе головы, сколько тогда будет лысых? Одним словом, простое опоздание на работу для японского парня было трагедией. Но коллеги его не оставили в беде, успокоили и поддержали. После работы все вместе сняли стресс. Где? Правильно, в Идзакая. А все потому, что японцы любят выпить. Руководство это даже одобряет и поощряет. Считается, что совместная пьянка сплачивает коллектив. Посиделки в барах иногда даже оплачивает босс. А когда выпьют, то многие японцы еще и курят. Пьяные японцы очень прикольные, открытые, веселые и шумные, но не агрессивные. Несмотря на то, что большую часть времени японцы проводят на работе, все они, по моим наблюдениям, очень хорошие и заботливые отцы, уважительно относятся к женщинам, сдержанные и покладистые. Японцы с большой ответственностью относятся к семье, стараются больше заработать, чтоб семья жила в достатке и ни в чем не нуждалась. Жены у них обычно не работают, разводы бывают редко. А если случаются, то содержание детей и бывшей жены полностью ложится на плечи мужчины. А еще у японцев очень искренний, хороший смех. Смеются от всей души, во весь голос, как дети. Правда, смеются не часто. Работы много, не до смеха им. Друзья, если вы были в Японии, напишите, пожалуйста, в комментариях, согласны ли вы с выводами из нашего рассказа. А у меня на сегодня все. Спасибо, что смотрели этот выпуск. Огромной вам удачи и пока!